Здравствуйте, мои дорогие друзья! Новогодние праздники, вода, энергия, и это все очень важно, потому что чудодейственные свойства воды в новогодние праздники в особенном фаворе. Почему? Потому что наш организм в основном состоит из воды. Это уже ни для кого не секрет. Потому что огромное количество субстанций на нашей планете тоже на водной основе. Почему так? Потому что вода – это самая лучшая флешка для хранения информации. Если вы видели когда-нибудь работы японского художника, фотографа, который фотографировал снежинки, фотографировал замороженную воду, тогда, когда возле них там говорили плохие слова, или, например, читали молитвы, или слушали классическую музыку, то это сразу же фиксировалось в форме снежинки, и снежинка была либо красивая, либо некрасивая, либо вообще уродливые формы. И это очень важное исследование, потому что именно так работает вода в нашем организме. В нашем организме огромное количество жидкостных и полужидкостных сред. И когда любая вода попадает с внешнего мира во внутренний наш мир, в смысле в организм, да, когда мы ее употребляем, она заражает собой все то, что у нас там находится. И, например, вы готовите суп, и при этом у вас плохое настроение, вы ругаетесь, вы в этот момент думаете, какой муж гад, я ему готовлю суп, а он вот так вот со мной. В этот момент наши мысли, наше энергетическое поле влияет на то, что происходит у нас в кастрюле, потому что вода, она как губка напитывает энергетические поля, которые вокруг нас вокруг окружают. И потом она как бы носитель этой информации. И если она попадает в наш организм, то есть мы потом едим этот суп, и этот суп уже энергетически для нас плохой. К этому можно как угодно относиться. Но смотрите, существуют религиозные праздники. Почему все религии так или иначе имеют техники, которые работают с водой? Почему целый период рождественские праздники направлен на то, чтобы работать с водой, каким-то образом омываться, купаться, употреблять? Потому что в этот момент идет огромное количество позитивной, хорошей энергии на планету. Не будем там сейчас из космоса, из каких-то высших сфер. Даже хотя бы возьмите то, что в этот период большое количество людей празднуют праздники, у них хорошее настроение, в храмах разных религий идут молебны, и это все плодотворно влияет на воду, это все ее заряжает, улучшает качественно. И поэтому даже если взять хотя бы вот такие приземленные моменты, уже не говоря там о каких-то потоках из высших сфер, да, то можно сказать, что вода в мире становится абсолютно другого качества. И тогда эта вода, попадая в наш организм, меняет наш организм на физике, на энергетике, меняются мысли, эмоции, меняются причинно-следственные цепочки, потому что мы улучшаемся. Качество жизни реально улучшается. И теперь надо понять, так что же нам делать, да, в связи с этим всем? Нырять в прорубь? Вы знаете, честно говоря, я не сторонник того, что надо нырять в прорубь. И слушая святых отцов православной церкви, я могу сказать точно, что эта традиция немножко искажена. Нету изначального посыла в текстах, в древних текстах, что надо нырять в прорубь, это хорошо. Там все немножко по-другому. Если вам интересно, вы можете в эту сторону посмотреть, вы можете послушать священников, таких, которые вам откликаются. Например, Александр Черней, его можно найти в Фейсбуке, отец Виктор Веряскин, очень заслуженный человек в Украинской православной церкви, и многие другие священники, которые разбираются, они живут тем, что они разбирают святые писания по косточкам, да, и выявляют какие-то взаимосвязи. Их имеет смысл слушать. Так вот, они говорят, что да, вода, конечно, она очень энергична, она имеет большую силу, она оздоравливает, очищает, но для этого не обязательно нырять в прорубь. Да? В эти дни вода заряжена даже в кранах, то есть в кране вы набираете воду, у вас течет энергетически чистая, конструктивная вода. Почему? Потому что она течет из источников, из водоемов. Потому что в тот момент, когда она попадает к вам в чашку, вы находитесь в поле, в пространстве, в котором вокруг в храмах читаются молитвы, люди в хорошем настроении. То, что я говорила, да, уже не буду повторяться. И вот этот момент, вот этот период
хорошо использовать. Как использовать? На самом деле наша мысль, намерение имеет ключевое значение. Если я беру стакан воды, и у меня, например, больная печень, и я говорю, я выражаю намерение, чтобы эта вода стала целебной именно для моей печени. Я хочу, я повелеваю, да, властью данной мне. Или же мы можем сказать, Господи, благослови эту воду на то, чтобы она очистила и оздоровила мою печень. И мы пьем эту воду с абсолютной уверенностью, что это лекарство для нашей печени, исцеляющее. И вот месяц попить вот такую воду, и это будет уже очень-очень-очень сильная инвестиция в здоровье печени, например. И так во всем. Вы можете делать уборку в квартире и, вымывая вот этой водой, святочной, праздничной водой, все свои там закоулочки, да, какие-то поверхности, на которые вы редко-редко добираетесь, вы настолько сильно программируете их на позитив, на конструктив, на счастье, что потом эта квартира начинает на вас работать. Вы можете эту воду оставить, а можете, собрать в смысле и оставить, да, себе на какое-то дальнейшее потребление. А на самом деле вы можете сделать вообще хитро и по-другому. Знаете как? Ключевое намерение. Мы с вами говорим, я сейчас, берем, например, какого-нибудь 13 июня чашку воды и говорим, прямо сейчас я выражаю намерение, что эта вода имеет ту же энергетику, которую она имела 19 января 2022 года. Вот эта вода сейчас такая же по энергетике, как та, которая была тогда. Вы можете представить вспышку, представить свет. Смотрите, вообще не важно, что вы представите. Это все только игры нашего ума. Важно то, что вы внутри себя сформировали в качестве уверенности, веры. Работает исключительно вера. И если я верю, что ничего не работает, вода не работает, вообще все никак, значит ничего не работает и вода не работает. Если я верю, что вода это флешка, потому что об этом даже физики говорят уже, да, что она программируется вот этими конструктивными потоками энергии, да, которые есть в праздничный период, то это будет на меня работать очень конструктивно и благостно. И я верю в то, что конструктивно и благостно, собственно, чего я вам желаю. Поэтому хороших вам праздников, классных вам практик с водой. Напишите, пожалуйста, в комментариях под этим видео, какие вы делаете техники с водой. Пусть будет всем интересно, и пусть люди возьмут часть вашего опыта себе в практику и улучшат свою жизнь. Ну, пока!